99% людей не знают, что центральный подлокотник в машине на самом деле является маленьким холодильником. Сначала найдите кондиционер в центральной панели управления и включите его. Затем установите температуру на самый низкий уровень. Затем откройте центральный подлокотник. Найдите эту маленькую ручку. Поверните кнопку так, чтобы символ снежинки был направлен вверх. Маленький холодильник начнет охлаждать. Мы положили нераскрытую бутылку минеральной воды. Давайте подождем 3 минуты и посмотрим, какой будет эффект. 3 минуты прошли. Смотрите, какой сюрприз. Действительно замерзла. Разве этот метод не очень практичен? Следуйте за мной и узнавайте что-то новое о машинах каждый день.